Наши флаги не следуют за ветром, они его направляют. Сегодня мы заглянули в гости к одному из крупнейших производителей флагов в Крыму, чтобы проследить весь процесс, начиная от идеи, заканчивая ее воплощением. Ну что, пойдем? Сегодня я сам попробую сделать свой собственный флаг, и в этом мне помогут руководитель компании Рушен, селям алейкум, и начальник производственного цеха Энвер, селям алейкум. Рушен Бей, с чего мы начнем? Давайте мы поднимемся наверх, и я вам все покажу. Самый первый этап производства – это подготовка макета к печати. Для того, чтобы подготовить макет, нам необходимо понимать размер флага, какая ткань и какой способ крепления. Наш специалист вам сейчас все продемонстрирует. Наш макет готов, мы можем спускаться вниз и печатать наш флаг. И вот мы снова в производственном цеху. Меня уже почти приняли в коллектив, я уже одет по форме. И сейчас Энвер Бей покажет нам, как мы отпечатаем мой первый флаг. Энвер Бей, что это за машина и как с ней работать? Эта машина называется широкоформатный принтер прямой печати. Уникальность этой машины заключается в том, что она печатает непосредственно на ткань и в том, что она шириной 3,20 метров, и в принципе в Крыму таких больше не существует. У нас есть разного формата широкоформатные принтеры, что-то для спортивной одежды, что-то для лент, для бейджей, но конкретно на этой машине мы печатаем флаги. Дизайнер нам уже прислал файл печатный, и теперь нам надо подготовить наш станок. Он нагрет, температура 180 градусов, и нам надо провести нашу ткань через инфракрасную сушку. Для этого нам надо нажать вот эту кнопку. Давай ты. Ага, то есть всего лишь нажать кнопку? Всего лишь нажать Хорошо. кнопку. Поехали. Я сказал неправильно. На самом деле не просто нажать, а нажать и держать. Помогай мне, нам надо заправить нашу ткань в прижимной вал натяжения. Только аккуратно. Да, на самом деле эта машина достаточно опасная. Здесь можно защемить пальцы, можно обжечься. Вниз Здесь лучше, уже она вся горячая. Сюда, да? Да. Угу. Давай, Всё. я держу, а ты иди нажимай кнопку «Прижимной вал намотки». Вижу. Нам надо зажать ткань с помощью прижимного вала намотки. Вот эта кнопка, да, все правильно. Вижу. И включить регулятор скорости намотки. Вот Вижу. она, То да. есть это мы сейчас уже запустим. Мы сейчас просто натянем нашу ткань. Натянем ткань. Поехали. Все, готово. Ну что, принтер проверили, макет готов. Осталось нажать только одну кнопку, и печать пойдет. Вот он, момент истины. Ну что, поехали. Уникальность этой машины заключается в том, что ткань во время печати проходит сразу несколько этапов. То есть сверху мы видим пролив непосредственно краски на ткань. Дальше ткань опускается и через вал проходит через инфракрасную сушку, где при температуре 180 градусов краска закрепляется на ткани. И благодаря этому ее не вымывает ни дождь, не выгорает на солнце и просто очень долго держится и красиво реет над домами людей. Мы переходим к процессу кроя нашего пошитого флага. Я сегодня уже говорил об уникальности. Уникальность продолжается. Это тоже единственная в Крыму, в принципе, машина, которая сама определяет, где находится флаг, и сама его кроит, и выходит нам просто порезанный готовый флаг, который остается только пошить. То есть, опять же, от меня требуется нажать одну кнопку. Все верно. Все, отлично. Да. Ну все, флаг покроили, теперь его можно забирать. Наш флаг почти готов, осталось только пошить по нашему заданию. Остался самый сложный этап, это пошив. И в этом мне поможет начальник швейного цеха Эльвиза Исмаилова. Эльвиза Ханам, селям алейкум. Алейкум селям. Эльвиза Ханам, никогда этим не занимался. Для меня это прям очень сложно. Никогда, тем более на такой серьезной машинке. Присаживайтесь, мы отошьем с вами первый флаг.
Здесь ничего сложного, вы не переживайте. Я вам все расскажу. Вот это у нас коленоподъемник. Мы этим поднимаем лапку, чтобы подложить нашу ткань. Сейчас. Подставляем наш флаг, опускаем лапку и можете потихонечку строчить. Только придерживаем вот так. Вы большой молодец. Не все с первого раза так справляются. Если делать быстрее, то чуть-чуть кажется, что и легче. Если делать быстрее, оно бежит само. А так с каждой Скользит. строкой оно скользит и уезжает, да. Но, правда, немножечко я испортил. Мы можем это исправить? Мы, конечно, это все исправим. Я вам тут чуть-чуть подготовила. Мы теперь пристрачиваем нашу стропу. Стропа нужна для того, чтобы уплотнить, потому что будут вставляться люверсы, пробиваться, и тогда наш флаг будет долгосрочный. Аккуратная работа у вас получилась. Хороший флаг. Сейчас мы переходим к финальному этапу, это установка люверсов на флаг. По вашему техническому заданию необходимо установить 5 люверсов. Чтобы это понять, у нас на столе есть мерная линейка. Мы померили флаг и разделили, условно скажем, на 5 единиц. Нам необходимо 21 сантиметр. То есть от начала отступаем 21 сантиметр, и здесь у нас следующий шаг, следующий удар. Вот так, да? Да. На данном этапе мы сначала просто пробиваем отверстие. Отлично. И следующим этапом нам необходимо заменить пробивную матрицу на вальцовочную. Есть. Люверсы. И можно заряжать флаг. Так, теперь главное не дать по пальцам. Аккуратненько. Есть. Отлично. Ну что ж, наш флаг готов. Осталось только повесить его над крышей нашей любимой студии Хараденис Production.